В першу чергу велодоріжок, це десь 10-15 кілометрів, і розробку цієї концепції ми плануємо зробити без залучення бюджетних коштів. Тобто це будуть наші потужності, плюс там приватні інвестори. І це реально зробити ось в першу чергу велодоріжок і парковок без залучення бюджету. тобто своїми Ми, ми подаємося на міжнародні фонди, але. Наши шансы получать внешнее финансирование тем выше, чем меньше мы в нем нуждаемся. Чем больше мы делаем своими силами, тем охотнее нам дают да, деньги. То, это то, общее, финансирование общий принцип. Тот да. Максим ориентируется больше. Есть деньги, которые выделяются на город как коммунальный фонд, да, да. он в этом специалист, да, на муниципальный. Я больше в курсе, как выделяется как частным организациям, как на простержла, которые выступают координатором. И там, и там есть достаточно много фондов, и шансы получить финансирование достаточно высокие. Город должен показать, что это ему нужно. То есть город должен доказать, что мы это строим в любом случае, а с внешней помощью построим быстрее.